Саме час перепочити від нагальних питань разом з Анною Свиридовою. Ведуча нашої кулінарної рубрики вже готова продемонструвати нам свій черговий рецепт швидкого та смачного сніданку. Доброе утро, дорогие мои! Сегодня четверг, четвертый день масленичной недели. Ну и, конечно же, мы продолжаем наши блинные завтраки. Сегодня у нас блинчики сладкие, с яблоками, клюквой и ванильным соусом. Ну, для того, чтобы начать готовить это блюдо, я сразу же поставлю молочко, которое нам пригодится для приготовления ванильного соуса. Соус очень прост в приготовлении, но очень вкусный и ничем не уступает ресторанным аналогам. Итак, так, я вливаю молочко, и мы будем ждать, пока оно закипит. Ну, ждать, конечно, не сложа руки. Я начинаю делать начинку к нашим блинам. Для этого беру сладкое яблочко и натираю его на крупной терочке. Ну, то, что яблочко фрукт полезный, я думаю, никому уже рассказывать не надо, потому что такого количества железа, как в яблоке, вы наверняка не найдете ни в одном другом фрукте. К яблоку я буду добавлять Клюкву. Клюква очень полезная ягода, в ней огромное количество э, витамина В, причем присутствует практически вся группа этого очень полезного вещества. Так, яблочко я натерла, и э, для того, чтобы сделать начиночку, нам тоже придется включить сотейничек, и в нем мы будем приваривать наше яблочно-клюквенное, можно так сказать, даже зелье. Так, берем яблочко и высыпаем его в сотейничек. Так, дальше сюда же добавляю нашу мега полезную ягоду, нашу клюквочку. Она придаст кислинку и вместе с яблочком будет такой дуэт, очень пикантный, и я бы даже сказала, изысканный. Добавим сюда несколько ложечек сахара, так как клюква ягода довольно кислая, я предлагаю вот прямо, ну минимум две столовые ложечки сахара и хорошенько размешаю, так и немножечко водички. сюда добавлю совсем чуть-чуть, буквально пару столовых ложечек для того, чтобы было в чем кипеть нашим фруктам. Но не очень много для того, чтобы, ну, мы не забываем, что это все-таки начинка для блинчиков, чтобы она не была жидкой. Итак, мы даем жидкости немножко выкипеть. Ой, я прям раздавила несколько клюквочек для того, чтобы начиночка приобрела красный цвет. Кстати, если еще говорить о клюкве, она очень полезна при простудных заболеваниях, гриппе, ангине, а также при авитаминозе. И детям, и взрослым рекомендую. А в это время уже почти закипело наше молочко. Я уже сказала, что оно нам понадобится для приготовления ванильного соуса. А еще нам нужны два желтка, которые мы взобьем как на гоголь моголь с сахаром. Вот прям две столовые ложечки сахара. И ванильный сахарок тоже, ну, чайную ложечку сюда мы добавляем. И вилочкой хорошенечко взбиваем. Ну, наш гоголь-моголь для ванильного соуса уже готов. И я его постепенно ввожу в наше молочко. Молочко не должно очень кипеть, оно не должно бурлить, а должно, так сказать, томиться. И начинаю хорошенечко помешивать венчиком до однородной массы. Кстати, ванильный соус это очень вкусно. Его хорошо добавлять не только к блинчикам, но и, например, к бисквитным пирогам. Так, наш соус уже готов. Отставим его. И начинка для наших блинчиков тоже готова. То есть приступаем к самому приятному, собственно, к формированию наших сладких блинчиков с яблоками и клюквой. Но опять же, повторюсь, форма блинчиков зависит от вашего настроения, от вашего вкуса и желания. Яблочки с клюквой выкладываем на блинчик. Ну, у меня сегодня такое настроение. Я сделаю блинчики треугольничком. Вот таким треугольничком его и сверну. И еще один точно так же. Какая красивая начинка у нас получилась и очень ароматная. Блинчики сформировала, соус сварила и теперь осталось, ой, какой вкусный соус, им полить наши конвертики соуса не жалеем, потому что у нас не просто масленичный четверг, а широкий четверг, разгульный четверг или каледа масленичная. Кстати, наши предки начинали этот самый разгульный четверг уже с самого утра, но я все-таки рекомендую дождаться вечера. А с утра отведать эти вкусные блинчики. Приятного аппетита и не пропустите наш пятничный завтрак. Счастливо, до завтра!